Ну, скорее всего, может речь идти о том, что этот процесс просто будет растянут до бесконечности. Это будет, если не будут предприняты жесткие радикальные шаги со стороны украинского руководства, то этот процесс просто будет постоянным фактором, таким спящим фактором, который будет просыпаться, как вулкан, время от времени, когда будет нужно там, устроить какую-то очередную гадость. Да, под президентские выборы, под второй тур президентских выборов. Поэтому то, что сказал Господин Турчинов, насчет того, что эти организации будут должны быть запрещены, только не понимаю, почему это нужно об этом говорить 7 апреля, да, они а там. Месяц назад. Я уже не говорю о том, что Донецкая Республика, о которой мы говорили, это просто Забороны, давно, давно, давно запрещенная давно. организация. То есть это а, прямое руководство к действию для силовых структур. К сожалению, мы не успели задать вопрос в Донецк а, по поводу а, позиции руководства силовиков. Не зря туда поехал а, господин Ярема. А, Там, который... потому, что сейчас происходит закрытие заседания, и мы, я надеюсь, будем иметь везок еще э, с э, людиной, которая нам поведомит про о том, что там происходило. Это очень важный момент, потому что с одной стороны, как бы действия силовиков можно рассматривать как действие такой э, сценарной э, истории, э, которая, в общем, э, они но 100 человек, повязать это же не проблема, да, это не 10 тысяч. И, в принципе, если людей запустили и дали им захватить здания обл. администрации, обл. рада и так далее, это нормально, потому что можно полностью собрать всю доказательную базу их преступной деятельности и нарушения закона. Скажи, будь ласка, вот Александр Мищенко, казав, что дуже, как бы, давно крышувал этих сепаратистов, так бы, могут, и, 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 и Борис Колесников. И Левченко. І Левченка. Потім в Луганську багато хто говорить, що всі ці сепаратистські рухи кришуються Олександром Єфремовим, головою У, фракції партії регіонів, головою обласної організації партії регіонів. Зв'язки Добкіна з місцевими харківськими сепаратистами давно відомі. Тобто, виходить так, що сепаратистів кришують члени президії політради партії регіонів. Ну, в общем, так оно и получается, и от этого никуда не деться, это факт. А другое дело, что э, ни один из этих политиков вообще не отреагировал на происходящее, и пока, в общем, действительно в этом для них нет особой необходимости. Но поскольку это известно, то это, в общем, опять же вопросы к а генеральному прокурору, который должен начинать следственные действия. Мы не знаем, насколько и кто задействован в тех следственных, в уголовных делах, которые уже возбуждены в Донецке, в Харькове, по-моему, в Луганске тоже, да? вот. Но то, что на этих людей собрано уже достаточное количество, такая большая доказательная база, большинство из них даже не скрывают своих лиц. Они спокойно гуляют, машут флагами, вывешивают триколор и так далее. И я думаю, что такие уголовные дела могут быть расследованы достаточно быстро и переданы в суд. И предупреждение о том, что им в общем, до 8 лет светит, я думаю, это должно их немножко охладить. Тем более, что, как мы слышали, они очень боялись появления спецподразделений, которые действительно бы их запаковали в 5 минут.